это было создано сегодня. Следующее было создано в начале лета. Есть черепашки из соседнего вольера, есть немножко рыбок с этой стороны. А здесь есть потрясающий мальчик, который рисовал и пытался занять свое время. Тут есть какие-то начальные, первые наброски, которые уже умерли. Там немножко копий. Еще чуть-чуть набросков. Я стараюсь экономить бумагу, поэтому чем больше улиток в моей жизни, тем лучше. Тут есть попытка акварели, но, к сожалению, бумага отвратительна, поэтому с акварелью не получилось. Тут также есть масса улиток. Немножко крокодила. Еще немножко крокодила. Немножко деревьев. Откуда бы они ни появились. Немножко царицына. Это просто время в ожидании кого-то. Тут немножко просто чего-то быстрого. Снова немножко зоопарка. Плавно перешло в домик с облаками. Тут есть бизон. К этой штуке есть этюд. То есть это подготовленный маленький рисунок под этюд. Здесь есть чуть-чуть бизона. Тут рисовала Варя. У нее были отличные попугаи. Тут немножко розовых фламинго. Снова крокодил, елки. Ой, в пещере. Это еще один подготовительный рисунок к этюду, тоже в этом зоопарке. Тут немножко белого медведя, птичек и всего, что находится на второй территории. Тоже какие-то кусочки второй территории. Еще немножко второй территории. Самая лучшая картинка. Крокодил. А самая лучшая? Вот он. Он впервые сидел и не пытался убежать от меня. Еще здесь есть мадагаскарский таракан. Thank you.
Немножечко птичек. Самая малость. Немножко рыба, куртки, золотая рыбка. Не самым активным образом. Немножко кабинета. Елочка зимой, она была реально нарисована на улице. Тут есть наброски моих деток. Здесь находится Даша, Соня и Лиза, если я не ошибаюсь. Немножко льва и снова птичка. Еще немножко зоопарка, немножко зоопарка. Здесь вот пробую нарисовать голову. Здесь немножко льва, снова крокодил. Немножко розочек, которые уже расплылись. И деревья тоже с улицы. Здесь немножко снега. Они были тоже нарисованы зимой. Здесь есть зимняя елка. Розовые пятна от большого количества лака. Если он жидкий, то он создает розовый цвет. Снова елка. Немножко цветных птиц. Синий пингвин, куртки. Снова что-то зимой, маленькие кусочки. Моя любимая птица из зоопарка. Крокодил среди пальмочек. Он грелся на этой решетке. Вот отсюда поступает большое количество воды. Днем ее где-то поставляют, наверное, часов в 11. И все это место затапливает. И крокодил всегда ждет этого времени и туда спускается, когда запустят воду, чтобы поплавать. Снова немножко змеи. Тут чуть-чуть птичек. Еще одни птички. Тут еще парочка крокодилов. Чтобы она не впечатывалась, здесь валяются листочки. Есть немного зебры, рыбок. Есть туканчик. Это еще один этюд. Тукан. Еще немножко птичек, черепахи. Елка, которая размазалась, она тоже находится на территории зоопарка. Просто это тоже лак. С ней это сделал. И любимая птица все та же, только уже на этот раз цветная.